Спасибо, Александр Сергеевич. Прежде всего, я хотел бы выразить глубочайшее уважение ко всем участникам настоящего съезда, поблагодарить за этот совершенно труд, который невозможно переоценить. М, Я бы хотел сказать несколько слов о том направлении, которое озвучил Александр Сергеевич. И прежде всего скажу о том, что несомненно, культурный диалог в самом широком смысле этого слова является одним из важнейших направлений, и мне глубоко импонируют те принципы, которые были озвучены с самого начала Александром Сергеевичем. Это мир, добрососедство и совместная деятельность во имя процветания наших народов. Тут столько было сказано о международных проблемах, тех острых проблемах, которые мы с вами наблюдаем и переживаем. И вот в этих условиях обострения геополитических и иных вызовов во всем мире очень важным является понимание глубинных причин этих процессов. Они заключаются в том, что имеет место быть исчерпание ресурсов, имеет место быть борьба за передел влияния, и вот эта борьба при недобросовестной конкуренции приводит к кровавым конфликтам, и, в общем-то, с этим все понятно. Но выход здесь, помимо того, что было сказано уже предыдущими ораторами, безусловно, я уже сказал, что переоценить это невозможно. Есть такое направление, как формирование нового технологического уклада, то есть выход из этого положения глобального кризиса видится в формировании нового технологического уклада, который устранит много из тех причин, которые вызывают эти конфликты. Однако есть определенные группы стран, которые видят по-другому, препятствуют к распространению технологий, ограничения в технологиях и пытаются выйти из кризиса за счет ограбления всего остального мира. И, разумеется, этому можно противодействовать и дипломатически, и нужно это делать, и политически, и используя государственные, так сказать, все инструменты. Вот. Однако, мне кажется, что было бы важно, чтобы наша Международная общественная палата в этом направлении внесла и может внести свой значительный вклад. И он может состоять в том, что поддержать вот это вот движение обновление, за обновление мира на новой технологической основе. Одним из таких лидеров вот этого направления является наша страна, Российская Федерация. В нашей стране в последние годы был издан целый ряд документов стратегического управления, которые имеют своей целью технологическое развитие, технологическое лидерство, технологический суверенитет Российской Федерации. И вот этот вот тренд, вот этот вот посыл, который исходит из самой высшей власти Российской Федерации, контрастирует с тем, что у нас молодежь очень неохотно идет в науку. Как говорят, всегда легко готовиться к прошлой войне, а вот к будущим трудностям, наверное, не так легко понять, осознать, осмыслить. Поэтому можно сказать совершенно однозначно, что в ближайшие 10, 15, ну, может быть, 20 лет будет формироваться такой новый технологический уклад,
И именно в ближайшие 10-15 лет в этой сфере будут происходить кардинальные изменения. И принципиальным является вопрос о том, чтобы молодежь нашей страны и наших стран дружественных, значит, понимали это, и нужно приложить все усилия, чтобы массово молодежь обратилась к науке, к образованию, к технологической деятельности, к инновационной деятельности. Наше будущее, вообще будущее любой страны, любого народа, любого сообщества таково, какова сегодня молодежь. То, чем сегодня молодежь увлекается, это и есть наше будущее. То, чем молодежь, то, что привлекает молодежь, это и есть наше будущее. Поэтому одно из важнейших направлений, мне кажется, это должно бы быть вот именно привлечение молодежи к этим просто судьбоносным направлениям деятельности вот в современном мире. Я хочу выразить уверенность и даже убежденность, что это вполне осуществимая задача, и очень многое делается государственными органами управления, но убежден, что Международная общественная палата может здесь сыграть очень важную и решающую роль. Ну, в заключение хотел бы еще раз поблагодарить всех участников съезда, пожелать им больших успехов как в личной жизни, так же и в нашей совместной работе. Спасибо за внимание.